Забратья за Украину. Добрый вечер. Что вы такие перепуганные? Кто перепуганный? Вы? Вы как-то сидите? Что случилось? Смотрю внимательно на вас. Зачем? Где-то где я ее свидел. А, ну возможно. По-моему, да, какой-то блогер, по-моему. Ну, может быть. Украинский, да? Украинский. Ну, это одно и то же. Ну да, просто как бы. Тут вопрос грамотности. Вы грамотный человек или нет? Я вот люблю, когда украинцы учат русских русскому языку. Ну, приходится иногда. Да. В Украине, на Украине, да конечно. Понятно. О чем вас разговаривать сегодня? Прям сегодня? Да нету никакой специальной темы. Прям. Вы из какого города? Я из Кривого Рога. Я Екатеринбург. Екатеринбург. Я понял. Не слышали, что там потушили пожары возле Новороссийска? Нет, не слышал. Не слышали? А что там пожары какие-то? Да, там я не знаю, несколько дней не могли тушить и турбазы начали гореть и этот. Ну да. Ждали там пока, жара... ждали пока само потухнет. Жара стоит. Угу. Самолет, наверное, тот, который в Турцию отправили тушить пожары, до сих пор, наверное, еще не вернулся. Да нет, наверное, вернулся уже. А почему тут не пускают, чтобы самолет тушил? Да тушат все, не бойтесь, все нормально у нас. Все, все за всем следят, все тушат, все, все ништяк. Вы о себе беспокойтесь. Чего вы о нас беспокоитесь? Mm. Не, ну как же? Мы, вы дол скоро, мы, должны, скоро... мы должны о вас беспокоиться. Вот скоро Трамп придет и обрежет вам все, блядь. А что Трамп? Вы, уже, вы уже в себя не верите, надеетесь только на Трампа? Нет, это а то вы надеетесь на Байдена. Не а на, Трамп мы ни на, на кого не надеемся. Мы на ну, себя мы надеемся. надеемся. Вы же, как паразиты, сели дедушке Байдену на шею и сидите там. Еще раз говорю: мы ни не на кого. Мы ни на кого не надеемся. Надеемся, ну, только мы на себя. надеемся. Вас... Зеленский ездит по всему миру. Просит дай, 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 дай. Угу. Слышите, у вас своего ничего нету. Вы паразиты сидите на шее кто, в кто вас, э, каким оружием вас пинками от э, Киева гнали. а Каким? НАТОвским каким НАТОвским какое у нас да. НАТОвское оружие было ну скажи мне ну, сначала было как как они называются, байрактары но ну, это турецкое да ну тоже кстати страна на НАТО байрактары были Потом байрактарами были, вас да. гнали вот это пинками да джевелины были там у вас, Ой -ой -ой. НАТОвские у вас НАТОвские детей называли джевелинами детей называли джевелинами называли ну да Потом что появилось? Потом Брэдли появились. Брэдли не Я стали тебе скажу, знаешь, лучше называть детей дживелинами, чем в Подмосковье э, перв... на первом месте э, в городе имя мужского, мужское было. Мухаммад. Как ты думаешь, по какой причине? Ну нормально, у нас, у нас знаешь, страна, которая... Многоностория... Чисто славянское имя, да? Ну и что, не, не, не обязательно славянское, может, может и Мухаммад, может быть. Я Машляze, говорю, они, люди, нам, я говорю, самое работают... популярное имя мальчика в Подмосковье Мухаммад. Ну и что? Они приезжают к нам, работают у нас на стройках, работают. Это среди новорожденных. Ну и что? Э, ну, и, но и, но и, что и Это, это что получается? Пока ваши эти э, орки у нас э, землю удобряют то приезжают вот эти астробайтеры и стругают им Мухаммадов? Ну орки какие-то орки вы что-то не, не то говорите. Но у нас нормальные солдаты, хорошие солдаты, которые значит защищают. Да какие же они нормальные? Да. Это обыкновенные Нет, орки. Защищают русских, которых вы настали убивать на Украине. К кого кого защищают? Русских, которые на Украине. Русских, которые на Украине. Да. То есть вы хотите сказать? что вот это когда они стер, стерли с лица Земли, например, Бахмут, э, там Авдеевку, это они защищают, да, русских? Или, например, когда, или когда ракетами забрасывают Харьков, русскоговорящий, в прошлом, это они их защищают, да? Ну, эти, эти ракеты бьют по вашим солдатам. Ваши солдаты в Бахмуте засели, ага. поэтому наши фаб, фабами, фабами значит, расхерачили весь Бахмут, конечно. Там же не было гражданских, там были только ваши солдаты, которые mm. сидели с оружием. А в Киеве, а в, киеве в прошлый понедельник Ахмаддет, там солдаты сидели в поликлинике, да, наверное, в детской? Ахмаддет, это уже доказано, что вы взорвали уже. Кем доказано? Небензя выступил и показал, что ваши... А, Небензя доказал. Конечно. У mm. вас как надо, как станет надо, как что, как. А, а говорю, бензи. как как не все, как не Бензя смог доказать? А говорю, как не Бензя смог доказать? он показал это самое видео, где конкретная ракета, значит, зенитная ракета там летит. Точно. Точно. А у нас есть видео, точно? где, где летит. А, бензи на а у нас на есть канал. видео, у нас есть видео, где летит точно э, ракета х 101 ну это вы говорите, что Хаста один. На самом деле. Не, это, это специалисты говорят. Это не мы говорим. Это специалисты да. говорят, которые разбираются <говорит> в ракетах. А не Нибенз... кстати, как вы думаете, не разбирается в ракетах? Он? А или он, он больше по комарам. Кстати, как вы думаете, в чем он больше разбирается, в комарах боевых или в ракетах? Он во всем разбирается. Во всем разбирается. Все, да. я понял. Ясно. А, э, бумаги, ему, а бу, бумаги, наверное, готовил ему этот, Коношенков, да? Правильно же? Ну, там у них своя команда, там готовят. Своя все команда. Как вы считаете, Путин да. правильно сделал, что начал СВО? Да, да? обязательно. Правильно. Да. Э, как вы улучшили, как, скажем так, качественно улучшилась ваша жизнь после того, как Путин э, начал СВО? Но это моя жизнь, может, и не улучшилась, но жизнь донецких и луганских, там, конечно, помог, помогли мы. Ух ты, лицемерная. У тебя еще язык поворачивается, вот такое говорить. Это ты, ты, ты лицемерная? Не, у тебя язык, у тебя язык поворачивается такое говорить, что они стали жить лучше после того, как Россия конечно. напала. Какая Россия напала? Россия защищает русских русскоязычных, которых начали убивать. Ох ты их! Нет, редкий, ты вы что? Друг друга убивать, блядь. Вы же друг друга стали убивать, блядь. В 2014 году О. на Майдане, блядь, 100 человек своих же убили. Своих же своих, своих украинцев убивать. Потом начали русских убивать. Сначала в Одессе сожгли. Потом на Донбасс пошли русских убивать. Вы же, блядь, когда-то должны были остановиться. Ну как, блядь, вас остановить? А зачем? Блядь, зачем? А зачем? Надо собаку, блядь, как остановить? Ну, я, зачем? На НАТО, не тявкай, собаку, блядь, не тявкай, рот закрой. закрой. Не тявкай, рот И закрой. А говорю, а зачем? Зачем украинцы убивали э своих граждан? А ну, мне скажи, ну, понимаешь. зачем? Э -э зачем? А? а вот вас надо спросить, зачем мы убивали? Не, а зачем? Зонбаса? Ну скажи мне. Ну ненависть такая была у вас. ненависть, ненависть к, русским. К, к, к русским. Да, вы же хотите сделать нацистское государство, где только одни украинцы живут. Одни кто тебе такое basement. сказал? Marine, а, атонатцы, а кто тебе такое сказал? Как значит, у вас русских? Половина русских живет в Украине, а вы там запрещили русский язык, запретили, начали убивать русских везде. Русский язык у вас эти абдулсмены ходят, как они называются там, мовные. Он в Одессе, сколько видео, что там, блядь, запрещают по-русски, блядь. У вас русских половина, блядь, русских и вы, блядь, запрещаете это все делать. Вы блядь, ж... нацисты, вы строите монолитное нацистское государство, где только украинцы были. Ты больной? А задача этого государства. Ты таблетки вечером принимал или нет? Уничтожить Я спрашиваю, ты таблетки вечером принимал или нет? Мне не надо таблетки принимать. Ты принимай таблетки. Ты что? Да. А теперь... Усп... Же, а te... Не, а теперь рот закрой, успокойся. Успокойся, а. давай спокойно поговорим. Не надо. Давай. А теперь расскажи мне, э, что такое нацизм? Ну, нацизм это превосходство одной нации над другими. Превосходство одной нации да. над другими. Да. Украинцы хотят построить э, нацию, которая да. превосходит э, над Кем? Мононацистскую Мона Монацизскую. Э, во Но глав, моно во главе с, во главе, глав, подожди, во, глав, во главе с евреем, да, э, ну президентом, правильно? Где вам поставили для того, знаете для чего, чтобы он украинцев на фронт гнал, понимаешь? Ты можешь украинцы спокойнее украинцев разговаривать. Украинцев. Ты можешь спокойнее разговаривать. Не да. закатывай тут истерику. Я с тобой разговариваю да, спокойно. Я, могу... я тебе говорю. А как спрошу. Подожди, а как так получается, что сейчас у нас на фронте, вот если ты посмотришь, э... ну, я не знаю, процентов, наверное, 30 еще разговаривают на чисто русском языке и воюют против россиян, защищают Украину. Как так получается? Оболваненные люди, оболваненные люди. Чем оболваненные? Пропагандой вообще. Какой пропагандой? Ну с 91-го года. Вот, ты знаешь, что у вас Подожди, 134... ты же сказал, что у нас запрещен русский язык. Сейчас а что как же они разговаривают на русском языке на фронте? Они разговаривают, потому что в быту вы еще разрешаете говорить по русскому языку. А, так, так запрещен у нас русский язык или не запрещен? Русский язык запрещен, у вас держа, державная мова украинская. Да. И русский язык у вас запрещен. То есть вы не можете в суд обратиться. По подожди, подожди. У нас государственный язык украинский. У вас государственный язык какой? Смотря где. Я еще раз. У вас государственный язык какой? В Крыму три государственных языка. У вас государственный язык какой? В Екатеринбурге русский. Русский. Ты можешь обратиться в суд на украинском языке в Екатеринбурге? Ну, наверное, могу. Через переводчика. Подожди. Ты документы заполняешь на украинском языке, можешь подать в Екатеринбурге в суд? Если я буду судить, буду украинец, у нас судится, ему представляется переводчик. Он будет переводить с украинского на русский? Да. Я тебя спрашиваю, ты документы в суд можешь подать на украинском языке или нет? Нет, не могу. Почему? У вас он запрещен? Нет, не запрещен. Почему? А, а почему ты не можешь подать тогда? Потому что государственный язык у нас русский. А, так может в Украине? Ну, на украинском языке ты подаешь у документы, нету, потому что он государственный. У нас нет в Конституции записано, что украинский язык приоритет имеет. А у вас в Конституции... Подожди, записано, что украинский... какой, какой язык приоритет имеет? Что украинский язык у нас приоритет имеет? У нас в Конституции не записано. А у вас в Конституции записано, что русский язык является значит, языком действующим на Украине. Конституцию у вас записано в русском. Ты, ты слышишь, что ты несешь или нет? Ну, я сейчас я, я точно не помню, что. Еще но, раз. Тебя... Сформулирую четко свою мысль. Сейчас мы сформируем. Э, ты украинскую конституцию открываешь. Да, конечно. Э, статья 10, открывай. Ну. Конституция. Украина. Какая статья? Десятая? Да. 10. Читай вслух. Так, сейчас подожди. Вслух, вслух читай. Государственный язык на Украине является украинский язык. Александр толкает так. Государство обеспечивает четверное развитие функционирования украинского языка. Всех украинских украинский, развития и защиты русского языка и другого языка. У Украине гарантирует свободное развитие, использование и защита русского да ты что, языка. у нас государство защищает русский язык? Да не может такого быть. Да, у вас гарантируется. Как? Подожди развитие, использование и защита русского языка. Развитие, защита русского и Ты представ... а ты же сказал, что у нас запрещен русский язык, а он его получается да. защищает. Вы, вы, вы... Да, да, вот смотри, а теперь прочитай. Такие... А теперь по, подожди. У подожди, чувак, подожди. А, тихо, у тихо, вышло, тихо, истери... тихо, тихо, тихо. Не истери. Тихо. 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 Так у нас, обучение. смотри, у нас государство русский язык защищает. А теперь да. найди в русской конституции, где государство Россия защищает украинский язык. найди. У нас украинцев 0,5. Найди... Иде... Чего? Да. А у вас... Подожди. 30 Сколь... Сколько у вас украинцев? Э -э около 3 миллионов или 5. -ти. Это сколько? Ну. Но... Это получается, сейчас скажу. Так. Это 2 или 3 процента. Что 2 или 3 процента? От населения всего России. 2 да. или 3 процента? Да. Но... Най, а найди у найди мне такую России, статью, где гарантированы права украинского языка. Найди. Ну, в Крыму, пожалуйста. Что в Крыму в Крыму украинский язык, язык считается государственным? А... Да. А документы да. ты можешь подать в, в Крыму на украинском языке? Конечно. Врешь. Это государственный язык. Че ты башкой мотаешь? Это государственный язык. На, на, бу... языке... на бумаге он государственный а язык. А языке пожалуйста можешь подать Это а зачем государственный... зачем украинские книги жжете никто украинские книги не ждет точно рогозина своего ну. знаешь сейчас я... ну, и чё? Сейчас я тебе покажу. Ну, сейчас чё, он книгу сожгал сож... украинскую. кстати ты же помнишь да кто жок э, ж... кто жок э, книги нацисты нацисты ты же э, сказал что у нас нацистское государство я, я, тихо я такой, украинец у нас был такой тихо э, по-моему, соловей, соловей, что ли, он сжег Коран? Сейчас он сидит в тюрьме. В это самое, ага. В Чечне. Да. А зачем, в от, зачем отдали этот? Э, зачем отдали в Чечню его? Ну, чтобы он перевосп... на перевоспитание. Э, за... Чтобы его там избивали? Ну а как вас Я спрашиваю, чтобы его там избивали? Кто его избивал там? В смысле, кто его избивал? Кадырову за что орден Молодому дали? За то, что он избивал вот этого журавля. А теперь слушай, а теперь слушай, смотри, а вот теперь слушай, тихо, помолчи. А теперь Блядь. слушай, Чуть -чуть. слушай, Чуть -чуть. слушай. Был такой момент, когда при Гитаре фашисты стали сжигать книги на кострах. Конечно. Вот, отличный такой эпизод. Я никогда не думал, что я сам буду сжигать книги. А я их, когда приехал в Запорожскую область, значит, и когда прошелся по школам, по библиотекам, там такие книжки, я вам скажу, значит, юность Гитлера, да? Майнкамф, так это вообще просто, сказать, настольное, да, да, настольное пособие, да. Значит, история всего этого, так сказать, украинского, этого национализма в таких красивых картинках и прочее, я прям сгреб в мешок эти книги сам. Взял, конечно, запрещенные книги. Ну, не красиво, конечно, с моей стороны как-то. Нихрена вы тронул, Гитлера вы, вы. Но это не книги, это... Вы вообще думаете, что ты говоришь? Это. Вы Гитлера восхваляете? Вы а -а -а, Гитлера да, восхваляете да. и говорите, что гитлеровские книги нельзя сжигать. Кто, кто Гитлера восхваляет? Вы, вы. вот Он же, Горгозин, конкретно сказал, что он нашел, э, самое, книги про Гитлера, про фашизм, бля, который восхваляет. Да пускай Но не... В... Что, что пускай не врет. У нас нацистская символика запрещена законом. А что же у вас Еще да, раз, раз говорю, нацистская символика запрещена. Да, да. Вы набери, вы, набери в интернете значит, Азов и нацисты. Там сколько флагов будет у вас с нацистскими. Даже у вас и по Покажи, по покажи по хотя бы один. Покажи, покажи, один один хотя бы по покажи. По покажи по хотя бы один. Чего? Ну, символику нас. Ну я не знаю. Покажу. Ну как, на телефоне покажи. Покажи, хотя бы Нет, один. Не, э нет, нету телефона. Не ври, сюда. не ври, не ври. Показывай. Я за компьютером сижу. Показывай, показывай. Нет, ты там можешь, пожалуйста, не, не, обещай, не можешь. Это. Не, не можешь. Смотри, я тебе сказал, он рассказывал, что он сжигал украинские книги. Не украинские книги. Он сжигал книги, которые рассказывают Гитлер про Гитлера. Нет, я тебе Слава еще раз. Я тебе еще раз включаю, смотри, я же даже отсюда далеко не ушел. Слушай сюда. Э, всего этого, так сказать, украинского этого национализма в таких красивых картинках и прочее. Я прям сгреб в мешок эти книги. Э, с украинским национализмом. И поджег это. Да. Не... Э, а как да. ты считаешь, национализм это плохо? Конечно, плохо. Э, если, э, если человек националист, это. Ну, это что? Да, нациз, националист это Украина по Не, националист это плохо или нет? Да, плохо. плохо. Плохо? Что надо сделать с этим человеком? Перевоспитывать. Э, то есть, если этот, э, э, если человек националист, его надо перевоспитывать. Да, конечно. Он Все. должен быть. Все. Это самое. Все. Другом всех, всех народов. Все. Я всех. понял. Я понял. Всех. Я понял. Всех. Э, что, надо, всех. Что, что надо с этим человеком сделать? А ну, послушай. Самый большой националист в России это я. Оно самый большой, самый правильный националист. Что надо с ним сделать? Подожди. Подожди. Он сказал, самый большой националист в России это я. Он в, каком, он в другом смысле сказал. В каком? В каком? В каком? Слушай, его все. Подожди, подожди. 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 А в каком в голове? А И отдельными химиками сказ... показывают. То, то, есть, то есть Путин плохой человек. Ты сказал, националист это плохо. Я сказал, что националистов надо перевоспитывать. Путина а, надо перевоспитывать. Нет, не надо. Почему? Он же ж националист. Он, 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 он националист, как бы, знаешь, э, в другом, он уже там развел. Почему он националист? Потому что он это самое. За, за Россию. За русских? Че ты ржешь-то? А, ты то есть, об, блядь, супер все, я понял. То есть, русских националистов перевоспитывать не надо, Папа. украинских надо перевоспитывать. Что, что русские, <свят> у нас у русских, русских националистов уже нету. Последний националист погиб в Челябинске. Ты за компьютером сидишь? Да. Э, пиши, от, открывай Мильчаков. От, пиши Мельчаков. Мельчаков, это Мильчаков уже, он уже, уже в России не живет уже давно, блин. А где он живет? Он его нет уже, я не знаю куда-то, он ехал за рубеж. Да? А ну впиши, Мельчаков. Да. Пиш, пиши, Мельчаков. Ну, пиши Мельчаков, я нацист. Впиши. Мельчаков, Мельчаков у вас... Пиши, впиши, пиши. Высказывался как самое, ну... Что? Что? Как... Что такое? Мы их загнали под шконку, глубокую загнали под Кого, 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 кого? Его награждали. Его награждали. Он, он воюет. Он у вас командир подразделения «Русич». Он у вас командир подразделения Русич. Его недавно награждал ваш э, вот этот гауляйтер в Крыму, этот Аксенов его награждал. Орден ему давал. Несмотря на то, что он у вас нацист, открытый, который не стесняется. Да, какой он нацист. Что? Да, да. Какой он нацист -то? Он, У него что, фашистские знаки что ли у него наколоты? Как у ваших азовцев? Блин, ну... Мужик, ты так, ты знаешь, помнишь мультик, ты же в возрасте, такой советский был мультик, только не бросайте меня в терновый куст. Вот ты меня, знаешь, такое впечатление, что ты реально мазохист какой-то. Сейчас, ай момент, сейчас. Ты говоришь, какой он нацист, да? Так он сейчас перевоспитывается, он же сейчас. Не, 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 подожди. Это операция на СВО. Он перевоспитывается. Да, да, да. Он, Пере... уже, наверное, не нацист, он уже любит уже украинцев. Смотри, любит, уже, слушай. Я нацист. Я нацист. Я не могу. Это буду. как, ну, как да, националист, там патриот, имперское направление и так далее. Вот Я у, прав... у нас на все. О, Один. Руку скинуть. В смысле один? Мы его сейчас перевоспитываем на СВО. Он перевоспитывает СВО. Он сейчас уже, наверное, не нацист, он уже Дед, людей, Дед, Там ну прайс, шо ж ты, а, ну ё мое Ну что ну, ж ты? И Путин у тебя Я националист да. правильный. И Мельчаков у тебя нацист тоже правильный. Это да что ж такое, дед? Нацист, нацисты это были в Германии, которая э, Германия превыше всего. Как и вы, так же нацисты. Ладно, давай, читать хотя бы умеешь по-русски. Вас. Ouais. Я не знаю, что это за чудо, но как же живу было это незручно, а? Так, не, ну так Путин, он, он правильный наци... националист, Путин правильный националист. О дед.